что, начали строить новогодний камин. Взяли куски пенопласта, склеили их на клей и скрепили скотчем. Вот такие у нас еще кусочки, боковинки, низ и отходы. Начинаем склеивать конструкцию. Вот склеили корпус, зафиксировали на клей и на малярный скотч. Прижали прессом из книг. Дальше делаем кирпичики, нарезаем под размер и начинаем обжигать их горелкой, придавая им фактуру. Вот такие кирпичики получились. Дальше эти кирпичики приклеиваем на получившуюся конструкцию. И у нас получается подобие кладки. Вот такой у нас получился камин. Дальше красим его, придаем фактуру. Мы строили, и наконец построили! Ура! Поставили в камин огоньки. И такой новогодний камин у нас получился. Осталось поставить елочку и сложить туда подарки.